Ми продовжимо програму Новий день на телеканалі Миколаїв. І зараз будемо згадувати слова дитячого письменника Корнія Чуковського. Надо-надо вмиватися по утрам і вечорам, а ані чистим труба, чистим стити срам. Як правильно вмиватися? Зараз дізнаємося. І для цього у нас у студії Експерт. До нас завітала Наталія Бойченко, майстер-косметолог естетист салону краси. Комплімент, доброго вам ранку! Доброго ранку. Дякуємо за те, що ви прийшли сьогодні до нас і за вашу таку благородну мету. Бо здавалося б, що таке вмиватися, вмився водичкою, намилився милом, змив всю, весь бруд і пішов далі у своїх справах. Це так, це нас, ну, это, это С одной стороны так, все дело в умывании, с другой стороны сразу могу как бы, оговориться, мылом умываться категорически нельзя. То есть все постепенно, как бы я сейчас расскажу. Значит, есть, сейчас... Да здравствует мыло душистое и полотенце пушистое, пушистое, это не про нас. Да, это не про нас. Немножечко позже я расскажу, чем а, нужно умываться и в домашних условиях, и в салонах. Как бы. А сейчас вот хочу вот немножечко чего мы начнем? Да, затронуть тему а, того, что а, у нас закончилось лето. Мы все а, были в отпуске, очень любим море, очень любим а, солнышко. И, как правило, после этого периода приезжаем пересушенные. А, Кожа у нас шелушится, у нас появляется помимо красивого загара еще пигментные пятнышки. И как бы вот это вот у нас проблема вот такого осеннего плана. Как бы кожа требует дополнительного увлажнения и опять же очень хорошего питания. Прежде всего это конечно же умывание. То, что вы говорили. Значит, умываемся с утра мы. Это не зависит от типа кожи нашего. Типа кожи у нас бывает, как известно, есть жирная кожа, нормальная кожа, сухая кожа и комбинированная. Значит, подбираем умывалочку мы под свой тип кожи. Умываемся с утра мы только гелем или молочком для умывания, то есть наносим на увлажненную кожу. И завершаем процесс умывания тоником. Это тоже обязательно, тоже подбираем под свой тип кожи. То есть, если у нас кожа комбинированная, значит гель для умывания для комбинированной кожи. И тоник или лосьон тоже для комбинированной э, кожи. Обращу внимание на то, что тоник либо лосьон, которым мы заканчиваем процесс умывания, должен, не, вернее, не должен содержать спирта, дабы не пересуживать нашу кожу и так, как бы, которая требуется, как правило, в дополнительном увлажнении и питании. Это то, что касается вот такого вот умывания. Наташа, конечно, у нас утренняя программа, а утром мы начинаем с водных процедур, поэтому я, наверное, забежала немножко вперед. И, наверное, даже к концу нашей беседы мы пришли к итогу в самом начале. Но сейчас все-таки душа моя требует внимательного рассмотрения того процесса, что же происходит с нашей кожей осенью после такого жаркого, знойного летнего периода, независимо от того, где мы его провели, в общем-то, все равно кожа подвергается воздействию солнечных лучей и ветра, и сухого воздуха. Что же происходит осенью и почему умывание именно имеет такую необыкновенно важную роль? Ну, осенью, как я уже говорила, после летнего вот этого периода, лето у нас, как обычно, бывает жарким. В этом году тоже, особенно август, нас побаловал жарой. Кожа пересушенная, как правило, у всех. Пересушенная, обезвоженная. И обезвоженная она бывает как у людей с нормальным типом кожи, так и у людей, у которых та же жирная кожа. То есть большое заблуждение, что если кожа жирная, значит, как бы она не требует дополнительной влаги. То есть увлажнение необходимо для всех, особенно после летнего периода. То есть сейчас и женщины наши, девушки, и также мужчины должны обратить внимание на то, что необходимо дополнительное питание. То есть это так же, как и питьевой режим наш. То есть мы должны пить водичку в норме в течение дня, где-то от полутора до двух литров, литров в день. То есть это чистая вода в натуральном виде, ни чай, ни кофе, ни компот, ни суп сюда не входит. То есть это дополнительное водное питание изнутри. И точно так же мы должны пользоваться и увлажняющими кремами, и увлажняющими масочками, которые мы наносим на лицо, шейка, область декольте. То есть то, что подвергается самому непосредственному вот такому влиянию солнышка. Так как раз после засушливого лета наступает, да. не зря ее называют щедрая осень, когда нужно воистину в полной мере насладиться плодами осени. Это пойдет на пользу всему организму и кожи в том числе, потому Конечно. что именно кожа это показатель здоровья. Да, правильно вы подметили, потому что на лице, как правило, это наша картина всего того, что происходит у нас внутри. То есть насколько у нас здоров организм внутри, настолько у нас здоровый, сияющий выглядит кожа как бы вот как именно лицо, потому что все высыпания, все негативные явления, это здесь сюда входит как бы не только в питание не только там умывание, то, что снаружи сюда входит, и стрессовые ситуации. То есть, ну, в принципе, все, с чем мы сталкиваемся в нашей жизни, наша окружающая среда, в которой мы тоже живем. Скажите, пожалуйста, вы упомянули разные типы кожи. Даже умываться нужно в соответствии со своим типом кожи. Как же определить, какая у тебя кожа сухая, жирная, комбинированная, в чем ее секрет и как э, строить отношения свои со своей же кожей в дальнейшем? Ну, можно предложить два способа определения типа кожи. Значит, первый способ это прийти к косметологу. В течение 10, даже можно меньше минут, косметолог определит, какой у вас тип кожи. А если нет времени идти к косметологу, или опять же есть необходимость, и она должна быть для того, чтобы ухаживать за своим лицом дома, существует такой тест. Нужно умыться гельчиком. Можно не обрабатывать лицо тоником и в течение двух часов после того, как вы умываетесь, не, носить никакие, не наносить никакие средства на кожу лица. После двух-трех часов берете тоненькую бумажную салфеточку, прикладываете к лицу, легкими движениями промокаете и вот в тех участках кожи, к примеру, выступают жирные пятна, то есть если это по всему лицу, это жирная кожа. Если э, салфеточка остается сухой, э, это либо сухая, либо нормальная. То есть, ну, тут э, определить можно по шелушению дополнительному. То есть, если салфетка, салфетка осталась сухая, значит, э, мы просто смотрим на сам э, внешний вид. То есть, если шелушение, значит, сухая. Если нет, значит, нормальная. И если у нас остаются жирные пятна в некоторых э, частях салфеточки, значит, у нас кожа комбинированная. Комбинированная, как правило, это Т-зона. Ну, в основном это лоб, нос, подбородочек. Могут быть немножко щечки затронуты. И а, вот эти места лица, щеки вот эти с этой стороны, это могут быть либо сухие, либо нормальные. То есть вот получается вот это комбинированный тип кожи. В соответствии с этим мы подбираем свой домашний уход. И в соответствии с этим косметолог вам подбирает профессиональный уход. От этого очень много зависит, очень много факторов. Скажите, пожалуйста, есть сухая кожа, есть жирная, есть комбинированная, а есть проблемная. Какая кожа из этих трех или какой-то другой тип кожи вы как косметолог считаете наиболее проблемной? Наиболее проблемная у нас жирная кожа. Значит, доказано, ну и видно как бы по людям. Люди у которых жирная кожа, они подвержены наименьшему старению. То есть она в молодости очень красивая бы она более плотная, меньше морщиночек. В, в возрасте происходит то же самое. С сухой кожей наоборот. Она в молодости, в молодости тонкая, белоснежная, но в возрасте уже начинает становиться как печеное яблочко. И вот за счет того, что жирная кожа имеет большое сало выделение, засоряются наши поры и дополнительно пусть наша Плюс наша окружающая среда появляются проблемки. То есть, в принципе, люди с жирной кожей иногда и люди с комбинированной кожей страдают от того, что появляются излишние высыпания. Ну, с этим тоже нужно бороться. Как ну что дома, давайте бороться смесолога. с проблемами кожи или еще лучше не допускать, потому что лучшее лечение ⁇ это все-таки профилактика. Какой же уход вы посоветуете за сухой кожей, за жирной, за особо проблемной и, конечно же, за комбинированной? Ну, уход, как я уже говорила, заключается в правильном подборе косметических средств. Это как у косметолога, так и дома. Но первочай, первоначально, конечно, мы начинаем смотреть за собой дома. Первое, опять же, повторяюсь, это правильное а, умывание очищаем мы лицо обязательно и утром и вечером. Если кожа очень жирная и лоснится, значит, мы умываемся еще в течение дня, то есть, ну, если это позволяют условия, к примеру, если мы не на работе. Если кожа жирная и после похода, к примеру, к косметологу, косметолог рекомендует применение масочек, значит, естественно, нужно применять масочки. То есть, масочки могут быть Подсушивающие, вяжущие, антисептические, противовоспалительные. То есть в зависимости, в зависимости от той проблемы да, и которая, необходимости, которая существует, да, существует у человека. И опять же, лечение и уход не заключаются только в походе к косметологу. То есть многие считают, что я приду раз в месяц к косметологу. Это, кстати, вот как бы я рекомендую хотя бы раз в месяц посещать косметический кабинет для чистки лица. То есть чистка может быть и травматичная, и механическая, но это зависит от проблем как бы на лице. Может быть просто как бы щадящая УЗИ чистка, то есть там не будет никаких механических вмешательств и проблем в самом процессе. Но дело только косметическим кабинетом не может заключиться. То есть если вы хотите, чтобы ваша кожа выглядела хорошо, ухоженной и здоровой, вы должны заниматься этим еще и дома. Это, Это ежедневный поход к доктору. Труд, да. да. То есть если доктор что-то назначил... Как внутренняя зарядка. Да, то есть это должно войти в норму. Если я понимаю, что наши женщины очень заняты, мы все работаем, у всех нас семьи, то есть какие-то свои проблемы, не нужно выделять один день в неделю себе. Выберите хотя бы там час-два для того, чтобы посмотреть за собой. То есть нет времени два раза в неделю, один день. Хотя бы 15 минут. Масочка много времени как бы не затратит на себя, но зато будет как бы видимый результат. Давайте более конкретные советы мы от вас ждем, как же ухаживать за кожей в домашних условиях. Итак, мы знаем уже, что косметологу желательно сходить раз в месяц при необходимости чаще, да. а вот в домашних условиях какие процедуры просто необходимы для нашей кожи? Умывание однозначно, то, что я говорила, питьевой режим однозначно, а питание сбалансированное тоже должно присутствовать. Это опять же влияет на нашу кожу. Применение масочек по типу кожи и по тому, что необходимо вам лично, это тоже обязательно. То есть масочки могут быть как и профессиональные, их можно приобрести в салонах красоты к примеру, могут быть и домашнего изготовления, то здесь зависит от проблемы. Если вы хотите, чтобы у вас уменьшилось салоотделение, масочки должны быть подсушивающие, вяжущие, сужающие поры. Если вы хотите, чтобы у вас был процесс увлажнения, значит, опять же, мы пользуемся увлажняющими кремами, пользуемся увлажняющими масочками. Если у вас кожа смешанного типа можно применять средства как для комбинированной кожи так и локально к примеру для т зоны мы пользуемся средством для жирной кожи для щечек которые у нас сухие либо нормальные пользуемся средством для сухой или нормальной кожи то есть локально то есть нормальная кожа, какая бы она хороша ни была, за ней все равно нужен уход. То есть мы подбираем средства для нормальной кожи. Это те же крема, это те же умывалочки. Мы обязательно наносим кремушек, это касается всех типов кожи. Выходя на улицу, обязательно наносим кремушек, когда приходим домой. То есть есть дневные, вечерние, ночные крема. Сейчас рекомендуется, пока не сильно холодно, применять кремушки днем увлажняющие на ночь питательные, когда она станут больше у нас холода, будут морозы легкие и нелегкие тоже, тогда я рекомендую поменять уход. На ночь мы будем применять увлажняющие крема, днем желательно применять питательные и защитные с более плотной текстурой. Скажите, пожалуйста, вы говорите о том, что косметолога для очистки лица достаточно один раз в месяц, но если нет возможности, проблемы какие-то, Очищать лицо в домашних условиях можно ли чаще? Что Вы посоветуете в плане очистки лица и пользы, пользования разнообразными скрабами и так далее? А можно очищать дома, естественно, так как почистит косметолог, у Вас все равно дома не получится, потому что есть проблемные участки, к которым очень тяжело подобраться. Если случилось так, что у Вас есть высыпание, Вам необходимо убрать, потому что высыпания бывают различные, просто неэстетичный вид, может быть, выйти куда-то, это все нужно делать чистыми руками, на очищенной коже и, естественно, локально обрабатывать потом антисептическими спиртовыми средствами. То есть это вот как бы вот такое первоначальное. Но а, скрабиками можно пользоваться, а, к примеру, один раз в неделю. Скрабы должны быть а, мелко То есть а, старайтесь, чтобы вам дали попробовать на пальчик какой-то скрабик. Примерно должны быть частички как сода, то есть очень-очень мелкие. Наносим скрабик один раз в неделю, после геля на влажное лицо и мягкими массирующими движениями обрабатываем лицо. Если есть поврежденные участочки, может быть раночки, может быть какие-то открытые прыщи, которые убирали, может быть есть сосудистая сеточка на щечках и возле носика, это значит, что это чувствительная кожа. Значит, стараемся действовать очень-очень легко, дабы не травмировать кожу еще больше. Спасибо. И еще один вопрос. После лета вот неприятности могут быть с уходом загара, появлением пигментных пятна, пятен. Можно ли их убрать, отбелить лицо в домашних условиях? В домашних условиях можно отбеливающие масочки и отбеливающие кремушки. Опять же, это скрабы, но только домашним уходом. Именно по этому поводу мы не обойдемся. То есть, как бы, более такие прогрессивные методы это связаны все-таки с походом в косметологический кабинет потому что это связано с аппаратными методиками то есть есть процедуры микродермобразии есть специальные профессиональные масочки которые более эффективно действуют чем в домашних условиях то есть как бы дома можно сделать как поддерживающий уход чтобы немножечко немножечко осветлить тон лица но я же говорю что с приобретенными пигментными пятнами самостоятельно вы дома не справитесь. Спасибо, Наталья, за то, что вы пришли и поделились с нами своими знаниями. Пожелаем нашим зрителям быть всегда красивыми, ухоженными и, главное, здоровыми. У вас есть минутка поделиться своими пожеланиями. Значит, уважаемые женщины, также мужчины, я желаю вам в этот период перехода от лета к осени постараться найти время для себя. Пусть даже, может быть, не поход к косметологу, но приложить максимум усилий для того, чтобы ваша кожа пришла в норму. Пользуйтесь кремами, питайтесь, отдыхайте, сон это тоже очень важно, и всегда приятно смотреть на здоровое и свежее лицо. Удачи вам и поменьше проблем. И вам доброго ранку и проемного продолжения дня.